Выступая недавно на заседании Российского союза промышленников и предпринимателей, Сергей Кагогин доложил, что предприятие, как и все отечественное автомобилестроение, столкнулось с беспрецедентными вызовами. Невозможно было заранее просчитать, что все западные партнеры в один миг помашут ручкой. При этом автогигант не простоял ни одного дня, показал лучший финансовый результат за последние годы и сегодня обеспечивает выпуск грузовиков с максимальной локализацией. И все это во многом благодаря созданному за предыдущие годы запасу прочности, работе с кадрами, эффективному взаимодействию со школами, вузами, колледжами. Ну и самый показательный пример, конечно, компания «Татнефть». Нефтяники, несмотря на все трудности и сложности, на мировых рынках демонстрируют невероятную стрессоустойчивость и стабильность. И опять же, благодаря, как мы уже рассказывали в прошлых выпусках нашей программы, системной работе с кадрами, выстроенной образовательной вертикали, которая охватывает все ступени от детского сада до института и даже после него. Особое значение компания придает организации подготовки инженерных кадров в регионе, базой для которой являются инженерный лицей и современнейший научно-исследовательский центр «Кампус Высшая школа нефти». Именно передовые инженерные школы могут и должны стать базой для формирования технологического суверенитета страны. На Татарстан в этом плане возлагается особая задача. Такой вывод, по крайней мере, можно сделать после визита министра науки и образования Валерия Фалькова. В республике, напомню, созданы 3 передовые инженерные школы на базе КФУ, КНИТУ и университета Иннополис. Профили их, как нетрудно догадаться, машиностроение, химия, нефтехимия и информационные технологии. Также школу на базе Альметьевского государственного нефтяного института создает Татнефть с участием петербургского ИТМО. О том, как сблизить науку и индустриальных партнеров и почему это так важно, прямо сейчас. Советская, теперь российская инженерная школа звучит гордо. Потенциально у нас есть все, чтобы своими силами на базе своих разработок сформировать российский технологический суверенитет. Советские традиции качественного инженерного образования есть? Есть. Современные технологические компании-лидеры в своих отраслях давно появились. Молодые амбициозные ученые-разработчики, лично знаю таких. Так в чем дело? Почему отдельные пазлы пока не складываются в единую картину по всей стране? Однозначного ответа на этот сложный и комплексный вопрос нет. Одним из скрепляющих науку, образование, промышленность инструментов должны стать передовые инженерные школы. На первом этапе их должно быть как минимум 30 по всей России, в Татарстане не меньше 3, а скорее всего будет больше. Потому как мощный образовательный, научный и промышленный потенциал этому способствует. Крупнейший машиностроительный центр России и Татарстана, Набережные Челны. Здесь работает лидер отечественного грузового автомобилестроения КАМАЗ. И именно здесь открыта инженерная школа совместно с КФУ и автогигантом. У нас есть реальные задачи, которые КАМАЗ нас пускает, говорит, что нам нужно разработать такую-то установку или внедрить такую-то технологию. Соответственно, наши ребята во главе с наставниками участвуют в этой деятельности. Залог успеха любой компании, КАМАЗ не исключение, это кадры. Сегодня люди приняли новые вызовы и самоотверженно их преодолевают. Однако в любом случае нужна новая кровь на производстве, нужны разработчики, молодые люди, носители новых знаний. И парадокс ситуации в том, говорит Сергей Кагогин, что КАМАЗу порой проще привлечь инженерные кадры со стороны из других регионов, чем удержать своих молодых людей, уезжающих в вузы Москвы и Казани. Для нас, наверное, дешевле было бы создавать условия притока специалистов извне. Вот это простой вариант, там, обеспечил жильем, достойной заработной платой, интересной работой и все на этом. Но это наш город, в котором мы работаем, и Набережные Челны навсегда останется центром для КАМАЗа. Ключ к решению проблемы в создании привлекательной среды, где образование стоит на первом месте. Поэтому передовая инженерная школа – хороший шаг в правильном направлении, уверен Сергей Кагогин. КАМАЗ, как индустриальный партнер, готов сделать все от него зависящее, чтобы старт проекта был успешным. Важно сблизить науку, вузы с индустриальными нашими партнерами. И вот передовая инженерная школа – это вот самый короткий путь, чтобы достичь каких-то результатов. Как говорили на совещании в Челнах, современный инженер давно уже не только профессия, а образ мысли, и он формируется годами, а иногда и десятилетиями. Поэтому целенаправленную подготовку инженерных кадров нужно начинать с детского сада, а далее по цепочке, лицей, техникум, вуз и далее постоянное повышение квалификации. Как это работает на практике, Валерий Фальков мог увидеть в Альметьевске, где благодаря нефтяникам выстроена целая образовательная вертикаль. Но основная цель визита в Альметьевск – это, конечно, семинар-совещание, на который съехались руководители всех 30 передовых инженерных
инженерных школ страны. Выбор нефтяной столицы как место проведения случайным не назовешь. Инженерная школа по биотехнологиям, созданная Татнефтью совместно с Питерским университетом ИТМО и Альметьевским государственным нефтяным институтом, по итогам года работы является лидером среди всех передовых инженерных школ России. Конечно, внимание всех гостей было приковано к Высшей школе нефти, кампусу мирового уровня, в котором Валерий Фальков уже бывал. Федеральный министр пристально следит за тем, как развивается уникальный для страны научно-образовательный проект. И уникальность его не только в эксклюзивных условиях, предоставляемых студентам, включающих комфортное общежитие, спортивный комплекс, жилой дом для сотрудников института. Дальше вот два санузла. Спальня. Уникальность кампуса в Альметьевске прежде всего в этом лабораторно-исследовательском корпусе, где студенты могут заниматься полноценной исследовательской деятельностью. Здесь работает более 60 современных лабораторий по разным направлениям. 30-40 лет назад. Да. Классическое нефтяное образование, там какой-нибудь зайди, там Уфимский нефтяной. Железки, трубы. Да, скажут, это чего? И там биотехнологии, вы тогда сказали. Биотехнология для ОНП. Сегодня это, да, я согласен. Сегодня это уже нормой стало. В огне отходят от стереотипа классического российского образования и науки, когда вузы сами предлагают свои разработки и проекты рынку. Ректор Александр Дьяконов продвигает иную повестку, фактически современного предпринимательского университета с исследованиями в области нефтегазового дела и биотехнологий. Мы хотим на рынке посмотреть, что необходимо рынку, создать под это научные коллективы здесь, создать продукты, которые необходимы, и уже отпадает вот эта потребность вывода на рынок, поскольку это необходимо рынку. И вот сейчас в этом направлении первый шаг – это биотехнологии. У нас создано в рамках передовой инженерной школы с университетом ИТМО Санкт-Петербург 12 научных групп. В этом году в огне начинается реализация 2 новых образовательных программ по промышленным биотехнологиям и компьютерным наукам. Формируются новые образовательные пространства на базе биотехнологического центра с привлечением федерального финансирования. Валерий Фальков поддержал начинание альметьевцев и пожелал двигаться вперед дальше, не снижая темпов. Тимур Бекмурдин и Дмитрий Шлемин. 7 дней.